Дорогие друзья, для новичков показываю, как зимой разводить костер. Снег разгребается, либо делается основание из таких вот кусков дерева. Берется береста, высохшие ветки ели. Обязательно, чтобы они были сухими, без снега. Их нужно сламывать вот под кроной живых веток. Ломаем ветки. Очень важно, чтобы ваша одежда была не из баллони, не из синтетических тканей, поскольку любая и малейшая искра, и на вашей одежде может образоваться большая дырка. Сегодня нету ветра, поэтому не надо закрывать огонь. Береста тоже должна быть сухой, без снега. Похоже, что мне с одной спички не удалось развести костер. Нет, получилось. Ура, ура, ура. Ну вот, стоило только похвастаться. Если дует небольшой ветер, я беру сразу 3 спички, нахожу укромное место, закрываю ладонями, поджигаю кусок бересты, к нему тут же добавляю другой, третий, четвертый, пятый, чтобы была набрана высокая температура. И только после этого сверху кладу вот такие приготовленные маленькие ветки. Спички я сразу убираю. Я сейчас немножко нарушаю правила таежника. Спички всегда должны быть в полиэтиленовом мешке. Однажды я вот так же вот положил в карман. Был очень морозный день. Я шел интенсивно, пропотел. У меня спички пришли в негодность. Напитались влажностью. И я едва чуть не замерз. Поэтому спичкам нужно относиться бережно. Как говорят, беречь как зеницу ока. Ну вот теперь я могу смело забрасывать уже полыхающий огонь. Могу еще. И вот только после этого, когда температура набрана, я могу класть более толстые и более сырые ветки. И беспокоюсь, что они затушат огонь. Например, как вот эту березу. Вот так. И вот таежный костер готов. Таежный — это, конечно, условное название. Это просто толстые бревна, сложенные, прижатые друг к другу вместе. На этом костре легко приготовить пищу, поставить сюда чайник, котелок. Также, если я бы здесь сделал лежанку сначала разгреб снег,
и потом наломал лапник, и здесь сделал бы такую лежанку. И можно было бы, ну если не коротать ночь, то хотя бы немножко отдохнуть. Ну вот так, дорогие друзья, это урок для чайников. Конечно, сейчас не самые экстремальные погодные условия для того, чтобы развести огонь. Самое худшее — это когда идет снег, мокрый, когда дует и ветер, когда вся древесина покрыта мокрым льдом, который проникает глубоко в древесину. Тогда вот без топора, без ножа практически невозможно развести огонь, поскольку сухую древесину тогда можно найти только при помощи топора и ножа. С вами был Увей Гоби.